Ребята, всем привет! Меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинск, это Республика Беларусь. Мы приехали на наш объект сегодня понедельник, и мы готовимся к нашей работе. А начинаем мы с чего? Сейчас мы спросим у Эдика. Эдик. Всем привет, друзья! С чего ты начинаешь свой день? С чего начинаем? Вот когда мы приезжаем на работу. Беру инструмент и каждый инструмент болгарка разлаживаю. Весь инструмент свой. Разматываю. Разлаживаю по всем местам, разлаживаю своим. Готовишь рабочее место, да? Рабочее место. Растягиваешь и удлинители, Да, подключаем. прокладываешь и развешиваешь все свои эти штучки там. Каждую болгарку разматываем. Вот. Сколько у тебя их тут? Готовил я этот станочек. Воду залили, подключили, обработал. Да, и, ребята, вот мы взяли такую вот бочку, сюда опустили и насос. Это гораздо лучше и эффективнее, чем вешать ведро каждый раз и менять. Здесь, получается, в поддоне есть такое отверстие, и в станке вода стекает вниз уже с грязью, вот, и прокопали такой, так сказать, желоб, вот, и заодно подливаем туйки свежей водой. Если вода заканчивается, вот, и мы уже просто доливаем. Вот. Эдик уже сейчас готовится. Наш пес Барбос с нами, он уже познакомился, видите, уже прыгает на меня. Вот он, как бы так. Все получается нормально. Ну, давайте вместе с вами посмотрим, что у нас там с нашим объектом, как за выходные просохла арочка. Ребята, проходим. Деревянный дом очень эффектный, красивый. Так, что у нас с арочкой? Так. Она уже у нас подсохла, стала. Сейчас нам надо здесь немножко это дело подправить. Сейчас мы потешим, поубираем эти клинышки все. Вот. Подровняем шовчики, чтобы они уже смотрелись красиво здесь. Да, ну, клей уже стал как камень. А если была бы глина, она была бы еще, видите, вот и ребята еще бы свежая. И арка бы еще, возможно, двигалась. Все, приступаем к работе. Мы подготавливаем сейчас нашу тяжелющую топку к установке. Привезли, съездили в Билд, привезли, получается, 10-й швеллер. Мы купили в магазине, вот, а в Билде купили вот такую шпильку 20-ю. Вот такая толстая, вот, оставалась одна, как раз ждала нас. Вот, и гайки с шайбами. Тоже 20-е усиленные. Взяли как бы сырос, сейчас эти пока распаковывает. Мы ее по максимальному будем облегчать. Будем снимать вот эту вот переходную трубу. Также снимать стеклянную дверку. Ну и по возможности, что можно будет ее снять, то будем как бы снимать. Мы сначала думали лебедкой. Вот там вот есть лебедка. Поставить сюда балки и закрепить их, лебедку и поднимать. Видите, какая красавица. Пока еще свежая, пока в упаковочке. И пахнет еще краской свежей. Видите, ребят, это бомба. Классная топочка, мне она очень нравится. Вот. Мощная чугуняка. Вот. Будем снимать эту часть. Вот. Сейчас Эдик будет окучивать болты. Вот. Снимать стеклянную дверцу. Она, Эдик, снимается или нет? Потому что снимали. Снимается. Видите, вот. Все четенько. Чик, снялась. Потом надо будет ее, ребята, одеть, потому что потом могут быть проблемы.
ребята, мы дальше продолжаем нашу работу. Вот мы вчера установили чугунную топку. Я про это снял отдельное видео. Ссылки оставлю в описании. Вот. Вкратце уж расскажу. Поставили вот такую железную полосу, положили, на нее положили швеллера, сделали монтажные такие опорные пятки для регулировки высоты и уже разложили, вот так сказать, уже переднюю окончательную полочку, чтобы выставить идеальный зазор и уже варить уже саму топку эту. Куда пирожки везем? На продажу. На продажу. А почем? Почем? $1 или 2? Ну, не знаю, почем. Не знаю. Еще. Надо подумать. Ну, я бы дал $5 за одну штуку. Продашь? Нет. Эдик. Надо подумать. Много ли? А может, больше? Больше. Ну, я не знаю. Ну, пирожки-то с виду аппетитные. Вот, в принципе, пора уже чай пить. Потому что мне уже, так сказать, немножко надо подзарядиться, потому что уже выложил переднюю часть и вот эту боковую часть. Вот. И немного устал, надо отдохнуть. Ребята, сегодня пятница, мы на сегодня закончили. Что мы сделали? Мы положили боковые стенки, правую и левую сторону, сделали вот такие вот красивые колонны, установили топку, как вы ранее видели в видео, положили вот здесь скругленные кирпичи в виде колбасок, замазали внутренний контур плиточным клеем с М16. Вот. Также подготовили перемычку, скрутили ее пока на шпильке, вот эту еще верхнюю ее не скрутили, а нижнюю скрутили. Тоже ее склеили на этот клей с М16. Вот. Так у нас, ребят, получилось. Внутренние кирпичи получились по 10,5, право-лево по 14 сантиметров. Так приготовили кирпичи для перехода с колбаски с внутренним радиусом, а также уже на основании полочки. Ну и тоже угловые кирпичи с внутренним радиусом. Такой у нас получается камин красавец. Заказчик говорит, как он похож на X6 или 5. Пишите, ребята, в комментариях, на какую марку или модель машины он похож. Нам еще осталось вот еще класть и много-много, ведь, ребят, еще много. Ну, главное, мы положим уже после Пасхи перемычку и дальше делать единица. Если, ребята, кому видео понравилось, ставьте такие красивые лайки. Не забывайте подписываться на мой канал. Также заходите в мой инстаграм, ссылку я оставлю внизу в описании под видео. Всем пока. Христос воскрес и с наступающим праздником Пасхи. Приятных выходных.